Всем привет! Вы на канале Ремонт Электроинструмента. И сегодня у меня в мастерской на ремонте болгарка Interskol USHM 125-900. Это модель новая, 2017 года выпуска, сделана в России. Человек принес ее, и мне там какая-то проблема с подшипниками. Слышно, да, как трет, включать не будем. Сейчас будем разбирать и смотреть. Пружины отсоединили, теперь нужно добраться к редуктору, к ротору. Откручиваем саморезы. Достаем ротор. Ага, видно. Нижний подшипник или задний, как его называют, разлетелся. Якорь немного оттер об катушку. Нужно будет прозвонить и якорь, и статор. Видно, нижняя обойма от подшипника сидит там в резинке. Достал вот эту часть крючком, вот эту часть подшипника. Резинка остается на месте. Подшипник нижний, то что разлетелся, 607 фирмы CSHL. Такие подшипники Днепро ставят фирма. На верхнем подшипнике также идет люфт. Уже выработался. Статор и ротор прозвонили. Все идеально. Можно менять подшипники. Ну еще вот это заметил. Щетки также уже стертые. Также и заменим щетки. Доберусь к редуктору. Смотрим, наш редуктор откручен. И здесь идет шестерня на гайке прикручена. А вот эта шестерня большая, она напрессованная. Ключ десятка. И откручиваем. Так, пошло. Достал ротор. Идет без шлица, без шпонки. Подшипник также стоит фирмы CSHL 608. Фиксируется этот подшипник стопорным кольцом. Снимаем стопорное кольцо. Затем выбиваем с этой стороны подшипник. Подшипник выбил, он еще стоит с таким резиновым уплотнением, с таким кольцом здесь внутри в корпусе. Нужно снять внутреннюю обойму подшипника. Есть у меня такой съемник, посильнее поджимаем. И обойма снята. Подшипники сняты. Есть у меня новые подшипники SKF 607-608. Скажу еще пару слов про ротор. Ротор простой, без брони, даже слабо пролакован, слабо залит. Такой очень простенький, как для Интерскола, с таким громким именем. ДВТ якоря намного получше будет намотки. Да даже уже и Днепро, вот эти все идут и штурмы, и уже все бронируют, и заливают, и очень неплохо делают. Как бы в этом Интерскол вообще не развивается, не развился, так как было, даже немного стало хуже. Хочу в редукторе еще заменить старую смазку. Нужно очистить. Чистил редуктор от старой смазки. Здесь идет игольчатый подшипник. Шестерня большая, уже напрессованная, как в профессиональном инструменте. Сейчас установлю сюда подшипник в корпус 608. Также не забываем установить резиновое кольцо. А затем
устанавливаем подшипник. Вот так сидит кольцо резиновое в посадочном месте. Затем установим подшипник аккуратно. Вот так от руки зашел. И стопорим стопорным кольцом. Затем можно напрессовывать уже нижний подшипник на ротор 607. Теперь ротор можно устанавливать в корпус редуктора. Шестеренка. Так, заходит от руки. Затем гравер и гайка. Наживляю гайку пинцетом. Так, придерживаю и уже дотягиваем ключом. Вот таким способом. Сейчас хочу соединить две части вместе. Ротор со статором. С редуктором пока еще ничего не делаем, смазки не даем. Нам нужно проверить, как работает инструмент. Установить новые щетки с размером 5 на 8. И тогда уже увидим, как работает. Установил новые щетки. Сейчас хочу проверить, как работает. Работает хорошо, не искрит, все четко. Теперь уже можно давать смазку в редуктор и собирать. Инструмент работает, готовый к работе. Подобьем итог. Заменили два подшипника. Нижний разлетелся 607, верхний 608. Стояли фирмы CSHL, поставили SKF и заменили пару щеток. Цена ремонта вышла так: два подшипника 150 гривен, пара щеток 30, работа 100 гривен, это все вместе 280 гривен или 11 долларов. Понравилось в этой болгарке, что очень компактная, в руках очень хорошо сидит. Думаю, ней очень будет удобно работать. Вот такое. Что не понравилось? Не понравился якорь, как залит, очень так дешево он сделан. И еще понравилось то, что большая шестерня напрессованная. Это уже как у профессиональных инструментов. И что маленькая шестерня идет без шпонки, без шлица. Это тоже мне понравилось. А еще говорят, не знаю, насколько это правда, что эти болгарки Интерскол уже не собираются в России, а собираются в Китае. Кто что знает по этому поводу, пишите в комментариях. А всем, кому нравится видео, ставим лайки. Подписываемся на мой канал, ведь впереди еще много интересных ремонтов.